Компания «Аклима» является представителем торговой марки «Хитачи» на территории Украины, а именно в сфере тепловых насосов «Хитачи». Мы представляем в этот раз на выставке среднетемпературные тепловые насосы, которые подготавливают воду для теплых полов, для фанкойлов, а также высокотемпературную серию тепловых насосов, позволяющих получать температуру 80 градусов, что традиционно для системы радиаторного отопления. Компания Аклима, перед всем, ставит задачу популяризовать бренды тепловых насосов, такие как Hitachi, которые сейчас в связи с подорожением тарифов стают очень популярными на нашем рынке. Hitachi является одним из наиболее э, конкурентных как в ценовом сегменте, так и с точки зрения качества. Второе – это функциональная систем. Например, система Hitachi позволяет работать и устанавливать индивидуальную температуру на два э, тепловых контура. На контур теплого пола и на контур фанкоилов. Также системы китачи позволяют управлять отдельным резервным источником тепла, такими как например газовый котел. Такая многофункциональность она очень удобна для потребителя. Любой объект с индивидуальным отоплением – это уже решение под тепловой насос. На сегодняшний день самое оптимальное решение по модернизации либо по строительству новых домов для того, чтобы оптимизировать затраты отопления – это вот тепловые насосы. Мне понравился новый, ранее не представленный тепловой насос там, по рекордной цене. На сегодняшний день, в связи с нашими ценами на газ и так дальше, да, это тепловые насосы, это будущее. Хитачи собирается в Барселоне, и все оборудование собирается именно в Европе. Что дает нам понимание о, конечно же, качестве оборудования и высоких коэффициентах преобразования. Вот даже на этом стенде вы видите модель теплового насоса, которая имеет коэффициент преобразования 5. Это означает, что человек сэкономит в 5 раз на затратах на отопление. Даже сейчас можем с вами увидеть участников и заказчиков, которые интересуются подобными технологиями на нашем стенде. Количество посетителей огромное и интерес неподдельный.